Капернауме, сотвори дева Отечестве Своем. Монастырь Чикачева. Аминь, глаголю вам. Молитвы не прекращаются никогда, круглосуточно и круглогодично. Поистине же глаголю вам, многие вдовицы бешего дни или иные во Израиле, когда заключися небо 3 лета и месяц 6, яко бысть глад велик по всей земли, и нико едино их послан бысть Илия, токмо в Сарепту Сидонскую к жене вдовице, и мнози прокажений веку при Елисее пророце во Израиле, и ни един же от них очистися токмо, Неиман сирианин, и исполнишися все ярости в сонмище, слышавшие сия, и восставшие изгнавшие его вон из града, и ведошие его до верху горы,